Тревожный тип привязанности чаще всего проявляется, и мы говорим о нем в отношениях, а когда человек боится и тревожится потерять своего партнера. Люди, они могут строить отношения, но у них могут быть определенные проблемы в отношениях, когда я боюсь потерять партнера, и поэтому я могу делать многие вещи, я боюсь, что он меня бросит, я боюсь, что он от меня отдалится, поэтому я могу пытаться ему нравиться. Я могу жертвовать своими потребностями, чтобы ему было хорошо. Я могу даже подчинять свои потребности, уступать во многих решениях, лишь бы ему было хорошо. Как только партнер отдаляется, человек начинает тревожиться, потому что, возможно, что-то случилось, возможно, я что-то сделал не так. Такие люди пытаются узнать, как понравиться другому человеку. Они пытаются контролировать эту связь, потому что в любой момент она может оборваться, и мне нужно быть рядом с моим объектом привязанности. Я должен получать то тепло, которое я не получил. Это вот постоянная проверка, насколько он меня любит, или она меня любит, насколько я хороший или нехороший. Это игра про то, что меня нельзя любить просто так, меня можно любить за что-то. И это постоянно гонка, чтобы быть идеальным для того, чтобы я был достоин любви. Терапия — это один из вариантов корректировать эту привязанность, потому что терапевт — это один из объектов, с которым можно построить стабильную привязанность. И этот опыт нам невероятно важен, потому что мы его должны были получить в детстве, мы его не получили. И как раз в терапии прорабатываются те моменты, где нам говорили, что с тобой что-то не так, я тебя брошу, да, с тобой что-то не так, я дам тебя в детдом, как говорят мои клиенты очень часто, или с тобой что-то не так, ты нам не нужен, ты нам не сын. В терапии такого нету. Мы в терапии принимаем, безусловно, это очень такой хороший опыт, когда ты можешь строить контакт с партнером, когда ты можешь проговорить то, что ты чувствуешь. То, что ты думаешь, сначала терапевт тебя принимает, а потом ты можешь забрать это внутрь и начать себя принимать. Потому что это и про наши внутренние взаимоотношения. Насколько то, что я чувствую хорошо, насколько я сам себя принимаю безусловно. Или это какая-то такая условная любовь и условное принятие себя. Не могут поверить, что терапевт их может принимать безусловно. Мы говорим в терапии о том, что мы принимаем все чувства клиента все потребности клиента. Но при этом в терапии есть же момент эмоциональной как конфронтации. Терапевт не поддерживает прям все в клиенте и не говорит о том, что ты можешь проявляться во всем. Он с тобой рядом. Он принимает все, что ты чувствуешь и говоришь, но он может направить тебя как добрый родитель, направить, как тебе было бы лучше, узнать какую-то мотивацию у тебя. И это про доброе наставничество, а не какую-то как безусловное принятие за деньги. Деньги это момент того, что ты вкладываешься в свое развитие, и ты плачешь за время терапевта, который тоже обучается для того, чтобы поддерживать свое психическое здоровье, поддерживать тот уровень знаний, который необходим, чтобы тебя скорректировать и тебя направить.